Клиент приехал на диагностику передней оси. И что мы тут нашли? Перед тем, как поставить на подъемник, на стенд, что мы видим? Вот так вот косточка, стойка стабилизатора трет за амортизатор. Спереди у нас все хорошо, найти ничего не смогли. Пошли назад. Тут нашли проблему с косточкой. Вот ее явно видно. Ну и, соответственно, что мы делаем? Мы начинаем клиента разводить. На то, что надо потрусить заднюю ось. И будем искать что-то здесь, чтобы что-то ему приговорить, чтобы счет вышел как можно больше. Пока нашли косточку. Но я думаю, мы сейчас много тут наберем. Что мы еще имеем? Пришлось вот так зафиксировать косточку, чтобы добраться до суппортов. Еще суппорта болтаются. Вы же понимаете, что ремонтом я не занимаюсь, только диагностика. Показал предмет, на что стучит, где люфт, как бренчит и что будет делать клиент с этим, я не знаю. Ехать там, где ему делали, искать другой сервис. Моя задача предметно показать, какой из узлов вышел из строя, как он тарахтит и болтается. Вот и все.